Окей, давайте посмотрим пока, раз уж взялись. И потом я по тюнеру еще подтяну и погоним. О, это метель со вступлениями и так далее. Нифига себе. Очень круто пока. Вообще молодчинка. Молодец. Молодцом. А ну-ка, аплодисменты в чат. Такой высокий голос. Неужели ты на такой высоте тогда возьмешь ноту в припеве? Это ты уже сделал? Может, на модуляцию сделать вниз? Ну, посмотрим. Молодчина, 35-й урок, отлично. Прям интересно, что будет в припеве. Неужели ты возьмешь эту ноту? А ну-ка. Очень высоко взяла. Так. А, вниз пошла. Но все в ноточке, все отлично, сыграно, отлично, молодчинка, прекрасно, идем дальше. Хорошо. Эх, я ждал, что ты сейчас как дашь туда вверх. Вот. Так, ребятки, сейчас.